Всем привет! Привет и здравствуйте, мои уважаемые слушатели! Я знаю, что мои слушатели не особо любят астрологические прогнозы. Я хочу вам сказать, что астрология – это проверенная временем система, тысячи и тысячи лет, проверено временем записи, такие огромные записи, то есть путем сравнения, это путем сравнительного анализа, так что вот здесь есть много правды. Поэтому передавайте мои видео друзьям вашим, это важно, чтобы они тоже знали правду. Я себе сделала наброски, чтобы вам все это объяснить. И какие будут благоприятные обстоятельства, как благоприятно сложатся звезды для вашего успеха. У нас в апреле, 20 апреля, будет солнечное затмение. Солнечное затмение будет в знаке Овен, Эрис, Овен. И солнечное затмение позволяет нам менять какие-то законы, международные отношения, потому что Солнце отвечает за социальную жизнь. Луна отвечает за личную жизнь, поэтому лунные затмения, они влияют на человека, на его личность, на его жизненный путь. Солнечные затмения влияют на законоположение, социальную жизнь человека и вообще социальную жизнь всего мира. А 20 апреля солнечное затмение действительно, мы надеемся, позволит нам создавать, строить новый мир, потому что старый мир сейчас рушится, он рушится постепенно, не все сразу. Но и в то же время, пока рушится, мы создаем новый. Хотя по астрологии, по эзотерике нужно, чтобы все разрушилось раньше, а потом строить, чтобы видно было, из чего строить и когда. 20 апреля солнечное затмение. Во время солнечного затмения проясняется путь, становится все ясно и делаются планы. Хотя бы на полгода. Нужно планировать, завести себе дневник, все записывать, строить планы. А в мае богат событиями. 5 мая у нас будет лунное затмение в Скорпионе. Кстати, вернемся к солнечному. Солнечное затмение в Овне – это особенное затмение. Это когда инициация Овна, вот энергия Овна – это инициация, это желание двигаться вперед, вдохновение. Оно еще и подтверждается солнечным затмением. Так что инициация каких-то новых установок, новых порядков и так далее. Очень хорошее оптимистичное затмение. Мы надеемся на улучшение также международного положения везде, потому что солнечное затмение отвечает за вот такие глобальные повороты судьбы. Вот. А лунное затмение отвечает за личное. И Скорпион – это личное, то, чего мы не хотим видеть, знать, что мы отвергаем, потому что боимся. А Скорпион, он наоборот, он не боится, ему нравится решать какие-то тяжелые, сложные проблемы. Скорпион очень смелый, отчаянный знак. Это знак духовный очень, конечно, потому что Скорпион очень интуитивный, духовный знак. И в этом знаке у нас лунное затмение, которое позволит вам не бояться жить, не бояться неизведанного, а смотреть просто правде в глаза и делать соответственные выводы для себя. Вот. Лунное затмение тоже, это когда мы что-то завершаем, чтобы начинать новое. Опять же, завершаем, разрушаем старый мир, который нам не нужен уже. Наш организм каждый день разрушает ненужное, старое и строит новое. Точно так, как говорил сам Бог через посланника Гермеса, что сверху, то и внизу, что внутри человека, то и снаружи. То есть разрушаем старое, строим новое. Это 5 мая. И в этом году у нас затмение не летом, потому что следующее затмение будет в октябре, 28 октября, лунное затмение в Тельце. Может быть, есть еще затмение в июне, я посмотрю еще, я себе что-то здесь не дописала немножко, если что, то еще скажу. Или вы, если знаете, напишите в комментариях. Что-то 12 июня будет происходить, но я не дописала, видимо, отвлеклась на что-то, написала 12 июня и не дописала. Так что, если вы знаете, пишите в комментариях. Я посмотрю потом. И, может, напишу в комментариях тоже, что будет 12 июня. В октябре у нас лунное затмение в Тельце. И у нас одно лунное затмение в мае в Скорпионе, я только что о нем говорила. Другое лунное затмение в Тельце.
28 октября. Когда лунное затмение в Тельце, здесь тоже идет речь о материальных ценностях, о бытовой жизни ежедневной, о красоте быта, о красоте, знаете, сейчас есть такая вещь, ordinary tasks, ordinary everyday tasks. Это дела каждого дня. И именно Телец отвечает за вот эту красоту ежедневных дел, за элегантность вашего быта. И это очень важно, потому что мы живем ото дня в день, послушайте. Каждый день ценен, Телец о ценностях. Поэтому здесь затмение в Тельце позволит нам действительно бросить эти слова, такие как бытовуха, как-нибудь, мне и так сойдет, там на одной ноге что-то съем и так далее. Элегантность быта, за это отвечает Телец, потому что быт — это и есть наша жизнь. Мы делаем это каждый день, делаем это с эстетикой, с красотой, с наслаждением. Не главное не эстетика, если нет наслаждения, не нужна. Именно с наслаждением. И это будет 28 октября. 14 октября у нас солнечное затмение. Видите, они идут, как бы коридор затмений, да, в паре. Буквально за 2 недели до лунного, 14 октября, солнечное затмение. И оно в знаке Весы. Но знак Весы, конечно, отвечает за, наверное, контакты, умение договориться, какая-то дипломатия. Но Весы, они очень нестабильные. Поэтому затмение в Весах, оно нестабильное. Обстановка может быть нестабильная, как в семье, так и в мире. Будьте аккуратны, следите за собой, берегите себя. Вот, потому что затмение в Весах, оно вообще со всех сторон сложное затмение, потому что вообще в Солнце в Весах, оно в падении, оно не очень в хорошем положении, потому что у нас с июля начинает идти уже, мы идем на зимнее время, и в октябре, когда, как я уже сказала, 14 октября затмение в Весах, Солнце в не очень хорошем положении, у нас уже начинается так, мы не хотим зиму и так далее. Вот, и поэтому здесь это затмение сложное, нестабильное. Оно говорит о том, что... Ну, знаете, что такое нестабильное? Это тонко очень. Тонко говорить с другими людьми, с другой нацией. Это очень тонко, чтобы не обидеть, чтобы... Но это очень деликатно. Поэтому нестабильность в том, что если мы деликатны, если мы правильно делаем, если мы не обижаем других, нас не будут обижать, да? Но бывают, к сожалению, такие вещи, что вы никого не обижали, вас все равно обижают. Но это нездоровые люди, которые могут оказаться рядом с вами. Потому что если к здоровому человеку вы относитесь нормально, он к вам тоже будет относиться нормально. Если человек нездоров, а как бы вы к нему ни относились, даже наоборот, чем лучше вы к нему относитесь, тем больше он сядет на голову, да? Поэтому есть исключения из каждого правила. И иногда мы относимся деликатно, дипломатично, к нам относятся просто ужасно. Это потому что человек нездоров, от такого человека следует держаться подальше. Это то, что касается затмения в солнечного в Весах. Но опять же, солнечное более социальное, в более глобальном плане нужно понимать, лунное более приватное, личное. Еще, знаете, я долгое время видела, наблюдала за людьми, и люди говорят: окей, у нас Ханука, осень, вернее, ну, зимой, Ханука в декабре, потом у нас Рождество, вот такие все праздники, celebration of lights. Во многих народах, во многих культурах есть праздники света, зажигают лампочки именно в декабре. И вопрос такой, а как быть январь-февраль? Декабрь нам обычно легче пережить, мы готовимся к Новому году, покупаем подарки, везде огоньки какие-то, надежды, там такое все оптимистичное, да? А что делать январь-февраль? Это темное, кажется, темное время. Но это смотря, как настроить свой мозг, как настроить свое мышление. Потому что ум, который имеет информацию, он чудеса творит. И ум, владеющий информацией, может дать любому человеку самоощущение в пространстве другое. Это называется по-английски awareness, то есть осознанность.
И если мы понимаем, что с 21 декабря это самый темный день года, когда уже заканчивается, солнце уже больше не падает, оно уже переходит в знак Козерог и начинает на 40 секунд, по-моему, я так вычислила сама, не смотрела Google, 35-40 секунд в день. Если это я не права, напишите в комментариях. У нас увеличивается день. И поэтому, в общем-то, январь и февраль, если рассматривать с той стороны, ой, темно, там, ну, темнеет, если вы в северном полушарии, там, в январе, там, 4:30, да, в 5. Но если вы настроите свой мозг по-другому, не потому что в 5 темнеет, а потому что сегодня темнеет уже в 4, там, 44 часа 59 секунд, да, тогда вы понимаете, что на самом деле вчера-то темнело 5, а сегодня темнеет 4 часа 59 секунд. Ну, не 59 получается, а 50 или 54 секунды. Вот вы по-другому себя ощущаете. И вот начиная с себя, самоощущение, мироощущение зависит во многом от того, конечно, не во всем, особенно самоощущение зависит вообще во всем, на 100%, как мы себя самоощущаем. И поэтому январь и февраль – это уже летнее время, это уже, в принципе, летнее время, да. А, к сожалению, в общем мире от самоощущения не все зависит, потому что мы же в среде, среда, она имеет свои законы, и она актуальная, как и есть, и не всегда, конечно, в лучшем понимании. Так что там мы можем повлиять на среду, мы можем влиять на пространство. Когда человек приходит в любое пространство, там в лес, к морю, в торговый центр, любой человек влияет на это пространство. Пространство меняется в зависимости от того, кто там есть. Поэтому не забываем, от нас все зависит. Во-первых, как у нас будет настроение. Метавселенная – это картинка в голове. Все напрямую, 100% зависит от нас самих. А в пространстве зависит, ну, например, в торговом центре 1000 человек. Вот ваша – это 1000-я доля. Каким будет это пространство? Мир – это 8 миллиардов, вот наша 8-миллиардная доля, какой будет мир, от нас зависит. Поэтому кто там говорит, от нас ничего не зависит, люди не знают, о чем говорят. И я буду использовать колесо года. Какие возможности откроются в скором времени. И эти карты хорошо показывают сезон, поэтому еще, может, сезон откроется. Колесо года. Тоже знаки зодиака показывают эти карты. Какие возможности у вас откроются? Что хорошего даст судьба? И традиционно это какие двери откроются, да? Что стоит на пороге? На пороге стоит, стучит, гремит, на пороге стоит. Красивые такие слова. Почему нет? Давайте используем эту присказку. Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет, сердце успокоит. Кстати, чем хорош один вариант? Кстати, я был родоначальником одного варианта 6 лет назад. Я очень рада, что другие тоже начали делать это. Даже мои английские коллеги тоже начали делать. Англоговорящие имею в виду. То есть, ну посмотрите, я гомеопат, и я знаю, что каждый человек воспринимает все по-своему. Так что сделаю 2-3 расклада или один глубокий, подробный. Не в этом суть. Суть в том, что каждый человек имеет свой язык, каждый из нас имеет свой язык. Итак, хорошо. Все услышите, что нужно. Я вообще всегда беру по 2 карты. Карты работают лучше всего, начиная с дуады, то есть 2 карт. Поэтому можно, кстати, карту выбрать. Что-то упало, мои дорогие. Что-то упало у нас. Тройка пентаклей и колесо. Шикарно. Тройка пентаклей и колесо. Колесо фортуны стучит. Ну, это, знаете, как нежно стучит, потому что в этом раскладе стучит, гремит, что хочет обратить внимание. Но, знаете, обычно деньги и вот то, что вам действительно даст какой-то результат, оно стучит нежно, оно не бьет в глаза, оно ждет, пока вы обратите внимание на детали,
Поэтому на оппозицию стучит, вышло колесо фортуны. Тонко, нежно вам намекает Вселенная: обрати внимание на детали вокруг тебя. То, что, знаете, является таким, которым, может, отбросили строители, будет краеугольным камнем вашего строения, вашего дома, вашего бизнеса. Вот именно краеугольным станет то, что отбросили другие. А к чему это идет? То, что другим не нужно, потому что это не их. Столько философии в этом всем, да, столько всего можно... Но философии, в принципе, как правило жизни, которая может вам помочь, это практическая философия. То, что строители отбросили, то, что казалось неважным для них, для вас оказалось краеугольным. И обратите внимание на то, что вы любите, что вы делаете с удовольствием, что даже не обращаете внимания, как время течет. Какие слова, какие мысли, какие дела вам доставляют блаженство. И делайте это принесет денежку. Но это радость и деньги, колесо, вдохновение, но все самое лучшее. Это вас ждет. Это стучит. Стучит также к вам тройка пентаклей, это утроить доход. Или же найти что-то новое, да. Здесь вот этот именно краеугольный камень рассматривается, что заложить фундамент вашего счастливого будущего, профессионального будущего, или же финансового, или же семейного. Вот это к вам стучит, это очень шикарно. Гремит. Что гремит? Гремит — это хочет обратить на себя внимание. Можно выбрать одну или две, если хотите, но я советую обе смотреть. Так, ну разговор пойдет, конечно, серьезный, потому что два старших аркана. И у нас уже один тоже еще есть. Старшие арканы что делают? Они, ну, получается разговор с духами, которые не воплощенные. У нас, если рассматривать вот этот потусторонний мир, да, ведь карты показывают тот мир, которого не видно, потусторонний мир. С другой стороны, что там нам посоветуют, то младшие арканы, как, например, тройка пентаклей, это воплощенные духи, это ваши предки, которые жили до вас, и они дают совет. Будь уверена, оптимизм, работай, ты будешь в 3 раза больше получать. Что касается невоплощенных духов, это кураторы рода. Это такие духи, которые никогда не были на Земле не будут, потому что они только в звездном пространстве оттуда управляют всем. И поэтому колесо фортуны — это было послание вот от таких невоплощенных духов. Здесь 2 карты старшего аркана, так что обе эти карты — это послание невоплощенных духов, на самом деле серьезное послание, такой урок. И у нас здесь карта шут. Нет, подождите, это же не шут. Мне нужно снять очки, чтобы увидеть, да? Вот, я без очков лучше вижу. Это у нас 9 жезлов. 9 похоже здесь на 0. Напишите просто 9. Получился как 0. Итак, у нас 9 жезлов с этой стороны, а с этой стороны вот этот невоплощенный дух — это карта смерти. Карта смерти чем хороша, что она отменяет то, что нам мешает двигаться дальше. Это вот такие, знаете, гири на ногах, которые как бы подвязаны к нам из нашего прошлого, и они тянут нас назад. Или же тянут нас ничего не делать. Это то же самое. Да? Тянут нас назад, говорят: да, уже ты, в принципе, пенсионный возраст, пенсионный возраст. Так, но это же очень ущербное мышление. Или, например, та была раньше лучше, теперь кризис, теперь очень плохо, а теперь война, теперь страшно. И такие духи невоплощенные, как смерть, они зачеркивают все, что было раньше. Например, ребенок, которому было очень плохо в детстве, а таких, к сожалению, много, потому что родители бывают всякие, они не помнят этого всего, и это очень плохо, потому что они не черпают, ну как плохо? Плохо, что так с ними обращались в детстве. И они не черпают вот эту силу из детского времени, чтобы жить дальше, да?
Я этому примеру, но хотя я только себя как для наглядного примера привожу, у меня было очень, называется это ментальный абьюз, страшное, тяжелое детство. И я ничего не помню. Я так хочу вспомнить хоть что-нибудь. Но, наверное, я вот скажу, что, может быть, 7 лет, там чуть-чуть где-то что-то, а с 9 лет даже где-то, с 10, даже, может, с 14, и то не все помню. Плохая это память, которая идет в одну сторону, поэтому я и предсказатель, что я помню будущее, а не прошлое, да? Это, кстати, сказано было в «Алисе в стране чудес». Плохая это память, которая идет в одну сторону. Я карту смерть читаю вам. Я читаю, как она выходит из канала, так что не думайте, что я отвлекаюсь. Хотя это же, в общем-то, не важно. Это же общий расклад, так что как умею, так и говорю. Вот, и в чем там дело? Дело в том, что некоторые люди помнят себя в 3 года, в 2 года. Это значит, что у них было очень счастливое детство. Окей. С одной стороны хорошо, а с другой стороны, если слишком много этой памяти детства, а жизнь сейчас, в общем-то, не балует вас, партнер нехороший, унижает, денег мало, вы сравниваете себя с тем детством, где родители вас обожали, да, где вы все это помните, бабушки, дедушки, там, сладкие игрушки, ну, сладко все так. Тяжело таким людям тоже, потому что действительность ужасная, и человек начинает погружаться в прошлое. Карта смерть – это невоплощенный дух, который напоминает вам: «Хей, не нужно». Иногда это хорошо, это, ну, маленькими гомеопатическими дозами, прошлое это хорошо, но не более того. Вот, и это гремит вам в уши, гремит. Не сиди, называется daydreaming. Не сиди, не мечтай в течение дня. Делай что-то, двигайся вперед, не сиди там, где ты вспоминаешь нет ничего. Это хорошо иногда, чуть-чуть, в гомеопатических дозах, то есть в мини-дозах, чуть-чуть. И 9 жезлов – это очень хорошая карта, это отпугнуть врагов. Да? Если у вас есть враги, тоже гремит в вашу жизнь то, что… Чем можно отпугнуть врагов? Ну, понимаете, у кого нет врагов? Даже если вы самый хороший человек, но вокруг вас плохие люди, они будут делать плохо. Не потому, что вы такой или другой, а потому что такие люди вокруг вас. Но, к сожалению, что делать? Мир, он со знаком минус. Теперь так сильно обострилось видение добра и зла, очень сильно, воочию все. Очень страшное время живем. Поэтому 9 жезлов говорит, что вот здесь отпугнуть какое-то чучело, отпугнуть врагов. Иногда мы думаем, что мы чучело, да? Чучело-мучело. Как же отпугнуть этих врагов? Наш успех им не имется, еще что-то не имется. Мне говорят, мне вчера такой ужасный комментарий. Кто-то написал, вообще слов нет просто, такой гадкий, такой длинный, такой абьюсив, такой темный, черный. Зачем ты показываешь, рекламируешь свой дом? Покажи только стол. Вот. Я сижу всегда у окна. Вот если вы видите меня, там я иногда там сижу, иногда здесь, иногда на 2-м этаже. Я сижу там, где есть окна, потому что я предсказатель, я не использую никакие суфиты, никакие лампы. Я свет, у меня имя Елена, это свет. Я считываю с пространства информацию, мне нужен свет Божий, а не искусственный. Поэтому я смотрю всегда в окно, я сижу прямо у окна. Сзади меня мой дом, что я могу сделать? Но это я не оправдываюсь, я просто удивляюсь людям. Поэтому здесь вот как вот этих чучело, какое выставить чучело, чтобы вам успокоить своих врагов? Я вам скажу одно, врагов не успокоишь. Чем больше вы будете стараться их успокоить, тем будет хуже. Нужно назло врагам делать то, что вы делаете. Ну, в смысле, как назло, но это просто к слову, да. Об этом написано лучше всего в Библии. Есть такой псалом, где написано, что Бог, Творец, накрыл столы, которые ломятся от явств, и ваша your cup is overflowing. Извините, я 30 лет в англоговорящей церкви работала, так что
Your cup is overflowing. Это значит, что ваша чаша благословений наполнена благословением in the sight of your enemies. И если люди видят, злые люди видят, вот это чучело, это your cup is overflowing, благословение ваше наполнено, вы наполнены благословением. Это чучело, это не то, что вот как scary crow, как ворона такая, которая будет отпугивать врагов. Как написано в Писании, потому что это чучело, это есть столы ломятся от явств, вы красивые, вы успешны. Вот это и будет отпугивать врагов, это и будет делать им обратку, чтобы они поняли, может быть, что, в общем-то, пока они завидуют, и, извините, слюна течет на ваш успех, кто тогда идет по их дороге, сам сатана. Вот, ну так пару слов. Я свой пример привела, что, может быть, в этом примере вы себя увидите. Там плохие люди мне пишут, что не отвлекайся. Какое же это отвлечение? В своем примере я напомнила вам, что, может быть, вы здесь себя увидите, и это вам поможет именно таким образом защититься от врагов. Вот, стучит, гремит, дверь откроет. Давайте и на пороге стоит, ладно. Потому что я хотела сделать короткое видео, но на пороге стоит. На пороге стоит у нас благословение, виноград, это значит ресурс. И я быстро скажу, девятка пентаклей, это очень много денег, много удачи, вот это на пороге стоит. И еще у вас на пороге мужчина стоит, король жезлов. Мужчина энергичный, любящий, умеющий жарко обнять, умеющий защитить, человек горячий. Такой человек на пороге стоит. Деньги и мужчина. Ну, может быть, это у этого мужчины будет доход, или если это муж или сын, очень хороший доход. Вот это на пороге стоит у вас. Дверь откроет и сердце успокоит. Что вам дверь откроет? Карта мир. Тройка чаш. Красота какая. А карта мир, это, опять же, цикл один заканчивается, сейчас такое время, да, новый цикл начинается вообще, эра Водолея, она же медленно начинается, она только сейчас входит в свои права, эра Водолея начинается, понимаете? Вот, так что начинается у вас новый этап жизненный, и чтобы начинать новый, нужно завершить старый этап. И тройка чаш, какой этап? Вот они, эти карты, как предложение, новый этап жизни, и тройка чаш – это карта счастья. Опять же, если у кого-то день рождения, это карта праздника. Поздравляю от души, желаю счастья, всего самого лучшего. Здесь новый этап, новый счастливый этап. Вот это на пороге стоит. У вас в жизни новый счастливый этап начинается. В той сфере, на которую вы рассчитываете, о которой вы сейчас подумали. И сердце успокоится чем? Тузом жезлов. Инициации высшей силы хотят вам помочь. Влюбленные. Красота. Влюбленные — это тоже новый цикл. Вот как по карте мир, это новый цикл. Но здесь, знаете, по карте мир вы внутри, это аура защиты. А по карте влюбленные, помните, это как в Писании, когда Бог Творец говорит так: Адам и Ева, то есть, наши предки, там их, может, было много, понимаете, да? Теперь не будет манны небесной больше. Теперь не будет все, такая температура, что не нужно одежды. Теперь не буду я за вас решать, что вам думать, потому что есть дерево познания, вы уже поняли, в чем дело. Кстати, Ева поняла первая. Но это так, тоже философски, намек добрым девицам, урок. И дерево жизни есть, пожалуйста. Сами с усами. Да. И к чему об этом речь? На карте влюбленные у нас обычно, конечно, люди, которые друг друга понимают. Это счастливая личная жизнь, партнерство. Вот. Но здесь 3. Есть такие колоды современные, где там он, она или еще и соперница, да, 3. Но я вам скажу, что это современные колоды. А у Райдера Уэйт такого нет. Современная колода — это художник так увидел. Художник — это не обязательно эзотерик.
А вот у Райдер-Вейт, то есть на основной колоде, но еще более древние есть Марсельское Таро и так далее. Он, она и ангел, архангел Михаил с знаком солнца в голове, круг и точка. Мы сегодня об этом говорим с вами. То есть он, она и архангел Михаил во время рождения любви выдает людям ангела любви. Ангел любви благословляет, охраняет любовь. На этой колоде, кстати, неплохо, потому что здесь именно как бы причастие, чаша причастия, да. Именно здесь у нас ангел любви, примирение, голуби и так далее. То есть в плане любви, да, это примирение, это прекрасные отношения. Но если более глобально, потому что опять старший аркан — это не воплощенные духи, которые дают урок жизненный, новый цикл, в котором вы решаете, как вам жить, это свободный мир. Я живу в свободном мире. Кто не знает, я в Канаде живу, да? Что такое свободный мир? Ну, за меня никто не решает. Государство мне ничего не должно. Да, в принципе, должно, дороги, там, полиция и так далее. Но государство у меня снимает огромные налоги, чтобы я знала, что того, кого я там наняла, за кого я заплатила налоги, он будет следить за порядком, да? А сколько я заработаю, как я буду жить? Все, никто мне не может ни помочь, ни решить за меня. Это такой свободный, он жестокий мир. Так что вы, свобода воли, свобода воли. Я опять свой пример для наглядности привела. Потому что без наглядных примеров сложнее понять карту. О чем я могу вам сказать? Рассказать карту, ее эзотерическое значение. Значение карты — это то, что... Сценка на ней, кстати, прежде всего. Так что сценку вы видите сами. Стучит, гремит, дверь на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Да, закончили расклад. Очень хорошо, это счастье, это радости, и инициация. Вот это первый шаг в свободную жизнь, независимую. Дети очень этого хотят, и они буквально, как только начали ходить, они отвергают взрослых. Все, я сам, да. Но эти бедные дети, они, а взрослые все равно их мешают им. Если мешают слишком, то дети, конечно, могут стать даже агрессивны. К чему это веду? Здесь это молодой человек, который так, я сам. Но когда вы, наконец, будете сам, когда вы, наконец, тот, к кому я обращаюсь, поймете, что ни партнер, ни мама, ни папа, ни дети не отвечают за ваше счастье. Когда вы, например, наконец поймете, что вы сами, только вы сами отвечаете за ваше счастье. И вот когда вы это наконец поймете, тогда начнется вот это свободное, нелегкое, никто легкости не ожидал, не обещал, но интересная и независимая жизнь, то есть там, где мы сделали сами, то, если мы даже сделали ошибку сами, только мы ее можем поправить, потому что только тот, кто знает ошибку, он может ее исправить, да? В общем, я могу еще очень долго рассказывать, но не буду, потому что уже нужно делать другие видео. Я целый день делаю видео, я обожаю это делать, обожаю помогать людям. Так что ставим лайк, подписываемся на канал, и по возможности можно поддержать мою работу либо донатом, либо супер спасибо, либо стать спонсорами. Обнимашки из Ванкувера, всем всего самого-самого лучшего, и надеюсь, вы воспользуетесь моим астрологическим прогнозом. Я обожаю делать прогнозы астрологические, у меня есть курс по астрологии, я астролог, который получил образование от одного из самых мощных астрологов мира, и поэтому у меня есть что вам сказать, есть в чем вам помочь. Так что до встречи.